Բարի երեկո, եթերում Նանե հեղինակային հաղորդումն է։ Առաջիկա մեկ ժամվա ընթացքում ձեզ համար աշխատելու ենք մենք Խաչատուր Մելքումյանը և Սաթինե Մինասյանը։ Ասում են, երբ խփում են թնդանոթները, մուսաները լռում են։ Երևի այս արտահայտությունը չի համապատասխանում մեր այսօրվա իրավիճակին։ Նախկինում իսկապես գրական ստեղծագործությունները հայտնվում են թնդանոթների հարվածից հետո, տպավորությունների հուշերի ձևաչափով։ Այսօր տեխնիկական հնարավորությունները և կյանքի ընթացքը արագացել են, փոխվել է նաև գրականության ձևաչափը։ Արցախի մասին գրում մտահոգում են ոչ միայն նրավորդիները։ Իսկապես, Արցախը մեկ անգամ տեսնող այնուհետև ամբողջ կյանքում ձգտում է դեպի մեր լեռնային բարձունքները։ Արցախի մասին, մեր արդարացի պայքարի մասին շատ են գրում նաև այլազգի մտավորականները։ Բոլոր ժամանակներում հայ ժողովուրդն ունեցել է հավատարիմ բարեկամներ։ Դժբախտաբար այդ բարեկամությունը հիմնականում եղել է անհատների մակարդակում, բայց այդ ամենով հանդերձ մեր օտարազգի բարեկամներն յուրաքանչյուրն իր երկրում և աշխարում հայանպաստ բավական մեծ աշխատանք են կատարել և կատարում։ Այդ նվիրյալների անունները մենք պետք է լավ իմանանք։ Յոհանես Լեպսուս, Ֆրիտյոֆ Նանսեն, Արմին Վագներ, Սերգեյ Գորձեցկի, Բայրոն և այլն, մեր օրերում ռուս լրագրող Վլադիմիր Սալավյով, հայ դատի մեր բարեկամ սենատոր Մենենդես և շատ ուրիշ անհատներ։ Ահա թե ինչ է գրել դեռ 19-րդ դարի սկզբին ռուս նշանավոր բանաստեղծ, թարգմանիչ, հասարակական գործիչ, հայ ժողովրդի հավատարիմ բարեկամ Սերգեյ Գորձեցկին հանրահայտ Ղարաբաղ խոդվածում. «Ամեն երկիր ու ամեն ազգ ունի իր նվիրական ամրությունները». Եթե ժողովրդի պատմությունը երջանիկ ընթացք է ունենում, դրանք դառնում են մշակույթային ու քաղաքական կյանքի առանցքը, իսկ եթե ճակատագիրը հետապնդում է ազգին, դրանք դառնում են ազգային կյանքի հենարան պատվարը, ցանկապատը, հույսերի կղզին, վերածննդի գրավականը։ Հենց այս վերջին դերն է հայ ժողովրդի համար ունեցել և ունի Ղարաբաղի լեռնային հատվածը։ Ինքը բնությունը սրան չափազանց մեծ նշանակություն է տվել, այնտեղ Ղարաբաղի անմատչելի բարձունքներում, որ Կարսի ու Սևանի լեռնաբազուկների շարունակությունն է, 2000 տարուց ավել հայ ժողովուրդը տարել է թափառական ցեղերի ճնշումը, պահպանելով իր մշակույթն ու ազգային դեմքը։ Ազգագրորեն, տնտեսապես և լեզվով միասնական լինելով, Ղարաբաղը դարձել է Հայաստանի միջնաբերդը, նրա արևելյան թևը։ Այդպիսին այն եղել է անցյալում, այդպիսին է այսօր, այդպիսին կլինի միշտ, քանի որ Հայաստանի սիրտը, Արարատյան դաշտը, հնարավոր չէ պաշտպանել չտիրապետելով Ղարաբաղին։ Մի անգամ չէ, որ դարերի ընթացքում հարձակումների ալիքը փշրվել է Ղարաբաղյան ժայռերին, թափանցել այնտեղ միայն գետերի հովիտներով, բայց այդտեղ էլ երկար չեն մնացել։ Մի անգամ չէ, մելիքները սեփական ուժերով ետ են շպրտել ու հալածել թշնամուն։ Պատմությունը կրկնվում է, և վերջին անգամ դա տեղի ունեցավ մեր աչքի առաջ։ Բնությունն ու պատմությունը Ղարաբաղում ստեղծել են մարդու վառ, արտահայտված տեսակ։ Աշխարում ծրված ղարաբաղցիներին ամենուր հեշտությամբ կարելի է ճանաչել։ Գործունեության մեծ թափ, անկոտրում խիզախություն, համարձակության հակում, ինքնավստահություն, ինքնատիպ համառություն, ուղագից կայունություն, հայր իշխանությունը ընտանեկան կենցաղում։ Ահա Ղարաբաղցու այն համակրելի գծերը, որոնք կարծես հայկական հնագույն առաքինությունների խտացումն են։ Առաքինություններ, որոնք գուցե ինչ-որ չափով խամրել են պատմության դաժանություններից, սակայն անաղարտ պահպանվել Ղարաբաղում։ Կյանքի փրկության համար լեռներում ապաստանած բարձրահասակ ու պնդակազմ այս ժողովուրդն ամրացել է լեռների օդի մեջ և պահպանել իրեն հարթավայրի բնակիչներին սպառնացող վարակներից։ Այսպիսին է Ղարաբաղի դեմքը Հայաստանի համար։ Եթե այն կորսվի, ազգերի ինքնորոշման գաղափարը անշուշտ մեծ կորուստներ կկրի, և ընդհակառակը, պահելով Ղարաբաղը, Հայաստանը մշակութային էներգետիկ մեծ ուժի հոսանք կստանա, որը խուժելով Հայաստանի տարածքներ կպտղավորի դրանց մշակույթը, և այդպիսով իսկ կամբողջանա Ղարաբաղի բազմադարյան փառահեղ պատմությունը։ Երբ այս ամենն ավարտվի, մենք հիշելու ենք ոչ թե մեր թշնամիների հայհոյանքները, այլ մեր ընկերների լռությունը, Մարտին Լութեր Քինգ։ Պատերազմական իրավիճակներում յուրաքանչյուր մարդ, մտավորականն էլ այդ թվում, քաղաքացի է, և
ելնելով իր ազնական նկարագրից, իր աշխարհանկալումից, իր խառնվածքից, համապատասխանաբար դրսևորում է այդ օրերին իր ուրեմն գործնեությունն է ծավալում։ Դե կարող եմ մի մտավորական գնազենքը վերցնի գնա առաջինգից, մեկ ուրիշը նստի իր համար հոդված գրի այդ թեմայի շուրջ, երրորդը պարզապես կողքից նայողին թվա, թե ոչինչ չի անում, այնինչ նա արդեն իր մեջ խմորումներ է ունենում, որպեսզի ստեղծի մի շեդևր, մի գլուխ գործոց, նայած ով ինչպես է այդ պահին դրսևորում իրեն, բայց մտածել, որ ասենք թե արցախյան այս ապրիլյան պատերազմի օրերին պետք է գրողը արդեն նստեր գրեր այդ մեր տղաների հերոսության մասին արվեստի գործեր, դա չլնելու բան է, որովհետև արվեստը ինքը դանդաղ ժանր է, հատկապես գրականությունը ինքը դանդաղ ժանր է, իր ժամանակը պետք, որպեսզի ինքը ներսուզումներ ունենա, ընդհանրացումներ կատարի, փիլիսոփայական այդ խորքերը գտնի երևույթի մեջ, դրա համար ժամանակ է պետք։ Արվեստը երբեք իրական կյանքի հետ համակայլ չի քայլում, միշտ ինքը ետ է մնում կյանքից, որովհետև ժամանակ առ ժամանակ իրեն պետք է կանգ առնել, ետ նայել, իր անցած ճանապարհը գնահատել, հետ է մնալու իրական կյանքից, իրադարձություններից հետ է մնալու։ Իսկ իրադարձությունները անմիջապես արձագանքելու համար գոյություն ունի լրագրություն, ժուրնալիստիկա։ Լավագույն ստեղծագործությունները միշտ գրվել են այս կամ այն իրադարձությունից հետո, տասնամյակներ հետո, հարյուրամյակ հետո, ինչու, որովհետև տվյալ արվեստագետին, տվյալ գրողին ժամանակ է պետք, որպեսզի ինքը ամբողջական կերպու մարսի տվյալ իրադարձությունը, տվյալ դեպքը, որպեսզի ընդհանրացումներ կատարի, խորհրդանիշների հասցնի իր ասելիքը, ժամանակ է պետք։ Դրա համար ես չեմ կարծում, թե այսօր գրողը եթե նստի և ապրիլյան այս պատերազմի մեր տղաների հերոսությունները ներկայացնի, դա լինելու է արվեստի լավագույն, ուրեմն բարձրաճաշակ, բարձրարվեստ ստեղծագործություն, այդպես չի լինելու, ինքը շատ ավելի նմանվելու է ռազմական ռեպորտաժի, որը տարիներ հետո գործնելու է իր գործառնական նշանակությունը, իր դաստիարակչական նշանակությունը, այսինքն խորքը պետք է թափանցել այն խիզախության, այն քաջության, որ տղաները ցուսաբերել են, իսկ դա պետք է մարսել, մարսելու համար ժամանակ է պետք, հիմա որ նստենք գրենք խարամը հետն է լինելու, ավելի պարզ օրինակ բերեմ, եթե գինին դեռևս երեփ է գալիս, դա գինի չի, դա մաճար է, բայց գինի չի, գինին այն ժամանակ է լինելու, երբ հանգստանա իր այդ դուրդը, բարբարով այդպես ենք ասում, չէ, դուրդը նստվածք տա, գինի մաքրվի, փունջը պարզի և այլ, դրա համար ժամանակ է պետք, բայց ես ավելի քան համոզված եմ, որ հեռու չէ այն ժամանակը, երբ մեր գրողները, նկարիչները անպայման անդրադարձ են անելու այդ դեպքերին և մեր հերոսների կերպարները մենք տեսնելու ենք նաև արվեստի գրականության ստեղծագործությունների մեջ։ Գեներալ դե Գոլը երբ պատերազմից հետո հավաքել է մտավորականներին, հերթով հարցրել է, ով ինչով էր զբաղվում, հերթը ասել է Ալբեր Կամյուին, ասել է դու ինչով ես զբաղվել, ասում է ես ինչ ասեմ, այդպես երկչոտ բանով էլ, դե նստել գիրք էի գրում, ասում է բայց ինչի ես ամաչում, դու շատ կարևոր գործով էի զբաղված, երևի թե ամեն մարդ իր գործը պիտի անի, հիմա ինչքանով է ճիշտ, Facebook-ում ով պարապ է նստում զինվորականերին խորհուրդ են տալիս, թե ինչ պիտի անել, որ օպերացիան ոնց կազմակերպել, եղբայր դու քո գործը արա, թող զինվորականը իր գործը անի էլի։ Մենք այս օրերի շրջանառության մեջ ենք դրել քառորյա պատերազմ, որը ինձ անկեղծ ասած դուր չի գալիս, ինչու այս պատերազմը, երբ որ մենք ասում ենք քառորյա, մենք պատերազմի այն ահավոր նրա մեծությունը, նրա հուժկունությունը նսեմացնում է,
Эн тганери катарас херусюна лини да каруя, еркуя, еруя, миенуни да херусюне. Каруя патеразм чи, апрелям патеразме. Այս մեկամսյա լարվածությունն իսկապես բյուրեղացման շրջան էր։ Մենք ճանաչեցինք ինքներս մեզ, մեր զինվորին, մեր ժողովրդին, մաքրագրեցինք մեր ընկերների ցուցակները։ Նրանցից շատերը ապացուցեցին, որ արցախասիրությունը հայրենասիրության մեկ այլ տեսակ է, որ պարտադիր չէ լինել հայ, արցախցի ամեն ինչ այս հողին նվիրաբերելու համար։ Վիկտոր Կոնոպլյովին համարում են հայ ազգի ռուս զավակ։ Նրա ընկերությունը արցախահայության հետ սկսվեց գրող, լրագրող Աշոտ Բեգլարյանի հետ ընկերությունից։ Երևի թե Աշոտը վարակեց Վիկտորին իր հայրենասիրությամբ։ Այս դժվարին պահին էլ Վիկտոր Կոնոպլյովը Արցախում է։ Այսօր մենք տաղավարենք հրավիրել հավատարիմ ընկերներին։ Հարգելի ռուստադիտողներ, քանի որ ունենք լեզվի մասին օրենք, մեր հաղորդումները պետք է հիմնականում լինեն հայերեն, դրա համար մենք ձեզ ցույց կտանք հաղորդման պատրաստի տարբերակը։ Խնդրում եմ առաջին հարցը։ Շնորհակալություն ձեզ մեր հրավերն ընդունելու համար։ Առաջին հարցը այսպեսին է, որն է գրողի մտավորականի միսիան։ Ну, миссия интеллигента это быть справедливым, бороться за справедливость и вызывать к этой справедливости ко всем, от кого это зависит. И, естественно, говорить об этом без боязни, без страха, свободно. А что? Быть в авангарде, наверное, общества, говорить правду. Вот, наверное, если коротко, вот в этом и заключается миссия. И согласен с моим товарищем, что должна быть принципиальная позиция по общественно важным вопросам и не бояться высказывать свое мнение. Вот в этом, наверное, и заключается миссия. Ես ճիշտ ասած այս հարցը ուզում էի հետո տալ, բայց զրույցը դրան է տանում. Ուկրաինայում Օլեսյային սպանեցին, մտավորական էր, ըստ էության Ուկրաինայի, ամբողջական Ուկրաինայի կողմնակիցներն էր, բայց ծայրահեղականները սպանեցին նրան. Հիմա որն էր ճիշտ, նա լրեր և աշխարհին իր ժողովրդին տար գեղեցիկ ստեղծագործություններ գուցե, թե խոսեր և այդպես մահանար? Конечно, это сложный вопрос, это вопрос выбора, гражданской позиции, совести. И мне кажется, обе позиции эти имеют право на жизнь. Я тоже считаю, что гражданская позиция человека, она может выражаться вот в любых проявлениях. Я вот тоже вот сегодня здесь не как писатель, а уже фактически как репортер, хотя мне до этого не приходилось этим заниматься, но в силу того, что я почувствовал, что сейчас важно сделать для Арцаха, и не только для Арцаха, а для всех людей, которые смотрят сюда, в сторону этой страны, в связи с известными событиями, я должен рассказать об этом, увидеть своими глазами и показать это, как я вижу эти ситуации. И в данном случае Олесин тоже поступил таким же образом, он выбрал такую же позицию. За те несколько дней, что я здесь пребываю, удалось посетить очень много мест. Мы были со съемочной группой в Мартакерте, Матаисе, Талише, на передовых позициях. Также вот буквально сегодня были в госпитале, общались с беженцами. То есть получается такая целостная картина. Кроме того, мы были в Министерстве образования, говорили о детях. Это, так скажем, основное богатство страны. И делали сюжет о том, как дети думают о том, о мире, вот, и хотят мира, чтобы видеть, как один мальчик сказал в сюжете, мы хотим, чтобы наши родители шли на работу, а не на войну. Впечатление масса, дух народа замечательный, жизнь продолжается, жизнь идет, несмотря ни на что. На передовых позициях, когда мы были, видели солдат, который тоже боевой дух очень укрепился, и укрепился еще благодаря тому, что рядышком с ними находились и старшие товарищи, в том числе вот общались с одним мужчиной, он воевал еще в ту войну. И когда вот начались эти события, а он болел,
Вот он без всякого встал и пошел сюда защищать Арцах, хотя он в Армении жил. И, как он говорит, я, говорит, вот нахожусь в окопе, но я сейчас здоровее, чем я там в мирной жизни. Вот. И эти люди, вот они и вот своим настроем передают этот настрой и молодым бойцам. Вот. Очень было поразительно, еще до приезда я это знал, что очень много молодых людей со всего мира приехали сюда защищать Арцах. Многие здесь никогда и не были. Вот. Мои друзья очень многие приехали сюда. Вот. И когда я уже с ними встретился, это уже были совершенно другие люди. Вот. То есть в них появилась какая-то уже такая мужская взрослость и дух, он и раньше был крепок, этот дух, но сейчас это стократное увеличение, и готовы в любой момент пойти и отдать свою жизнь без всякого сожаления, просто-напросто. Я фактически живу уже Арцахом, это мой 16-й визит сюда, стараюсь дважды в год бывать, различные проводим гуманитарные акции, здесь проекты, и уже масса и друзей в том числе, вот, и даже незнакомые люди, идешь по городу, узнают, это очень приятно, хотя вот я человек скромный, не люблю афишировать себя каким-то образом, ну, это как бы, это и моя уже жизнь. То есть это и моя и боль вот народа, и это и моя боль. То есть это все отзывается во мне. Как чувство реального гражданина. Вот как должно быть, вот гражданин должен. Анзнагильный показывает. А он ни к чему, этот паспорт, этого достаточно, потому что я приезжаю даже на посту, вот уже меня милиционеры вот при въезде в Карабах узнают, говорят, вы опять к нам? Я говорю, да, опять к нам. Мне паспорт не нужен как таковой, потому что вот масса людей есть, к которым я могу обратиться, и они помогут. И просто с ними хорошо. Вот. И нормальная жизнь. Вот я сюда приезжаю в отпуск, так получается, поскольку вот, два раза в год беру специальный отпуск и еду сюда обязательно. Вот. Я душой здесь, вот, и отдыхаю, вот, и вижу что, то, что я делаю, и это откликается вот, в сердцах людей здесь. И очень приятно то, что не только простые люди, но и люди государственные, мужи, так скажем, они это оценивают и всячески помогают этому, всем моим проектам и начинаниям. Мы с вами спасали червор. Մայիսին եղբայրական գերեզմանոցում մենք տեսանք ձեզ, սակայն ինչ-որտեղ մտածում ես, իսկ ինչու ոչ Կարմիր հրապարակում այլ հենց այստեղ։ 9 мая для нас святой праздник в России, это любимейший праздник, когда мы чтим память предков, потому что вот мы много пролили крови, в том числе и карабахцы пролили много крови, и мы каждый раз 9 мая собираемся, идем на могилы наших дедов, и потом все идем и на площадь, в том числе, естественно, смотрим и парад. Это уже на уровне, так скажем, подсознания. А сейчас, в данный момент, я решил воспользоваться и случаем, и моментом, когда есть возможность приехать сюда, тем более эти порывы были еще вот после начавшихся событий апреля, но у меня просто возможности не было раньше приезжать. Сейчас вот я совместил вот эту возможность и решил быть в это время здесь, поскольку здесь еще к тому же несколько праздников 9 мая отмечается, и это очень символично, кстати. Если можно, я добавлю, еще в апреле, в начале апреля, когда вот ситуация обострилась, и мы уже давали информации по ситуации, писали статьи. Виктор практически вот все эти материалы публиковал у себя на сайте. То есть помогал нам шире распространять информацию о ситуации в Карабахе и по своим каналам. Так что он еще до приезда уже проявил вот такую активную позицию по поддержке. Ուզում եմ հասկանալ, տեսեք,
Այսօր մենք ոչ մեկ պատրանքներ չունենք արդեն աշխարհի հետ կապված արցախցիներս։ Արդարություն նման բաները քաղաքականության մեջ կարծես 10-րդական դիրքում են, երբ որ պետք է նրա այդ ժամանակ են հիշում այդ արդարությունը եւ այլն։ Երբ որ Ղրիմը միացավ Ռուսաստանին, ԱՄՆ-ն ընդունեց Կոսովոյի անկախությունը, բաներ են, որ իրենց կարելի է, փաստորեն մեզ չի կարելի։ Միամտություն չի մեր կողմից արդար բաներից խոսել, թեկուզ աշխարհում տարածելը։ Понятно. К сожалению, двойные стандарты в политике продолжаются. И некоторые вот решения по судьбоносным вопросам принимаются, исходя из сложившейся политической конъюнктуры или исходя из других каких-то соображений, интересов, скажем так, сильных мира сего. И вот недавние события, я бы сказал так, стали моментом истины для нас. Вот здесь мы поняли, кто наши друзья, кто не очень. И, наверное, главный урок вот этих событий в том, чтобы мы вот поняли, что надо в основном надеяться на себя, на нашу сплоченность, на нашу вот взаимную поддержку. И я очень рад, что прямо вот с первых же вот этих тревожных дней апрельских вот все армянство вот в едином порыве, я бы сказал, устремилось к нам на помощь. Мы также поняли, что есть у нас и много друзей не армян. Вот живой пример. Виктор Коноплев, который в очередной раз подтвердил, насколько он предан своей дружбе, своим идеям. И с первых же дней вот в Фейсбуке и других соцсетях он активно продемонстрировал свою позицию. Вот даже вот взял плакат «Арцах, мы с вами». И, то есть он вступил в такой открытый бой со всеми нашими оппонентами. Политика вещь такая, что никогда не подумаешь, что в очередной раз могут сотворить наши политики. Вот. Это постоянная игра, манипулирование. Вот. И это все иногда это очень противно на самом деле. Вот эти двойные стандарты, это лично для меня это очень тяжело на самом деле, потому что вот Арцах, допустим, он как никто другой заслуживает, чтобы уже давным-давно быть признанным миром. Уже столько лет прошло, уже состоялось государство настолько, что есть государства, которые нельзя назвать государствами, но они признаны. Вот, а почему Арцах не признан? Вот, и я считаю, вот, как говорится, да, не в силе Бога, а в правде. И вот эту правду как раз и интеллигенция, как вот раньше говорили, интеллигенция — совесть нации, она и должна продемонстрировать. И роль интеллигенции в этом плане очень важна, чтобы вот эти двойные стандарты разрушать и показывать, что не народ. Потому что есть такой посыл, пропагандистский посыл о том, чтобы рассорить народы таким образом и прочее. А вот как раз интеллигенция, она должна разрушать эти планы и говорить, что вот народ, вот его позиция, и эту позицию надо озвучить. И если чем больше об этом будут говорить простые люди, интеллигенция, еще кто-то, и покажут они этим тем самым политикам, что они хотят другого совершенно, они не того, чего хотят политики. Միամտություն չի նման բաներին հավատալը։ Наивно, не наивно, надо работать. Надо работать, надо не просто говорить, а что-то делать. Вот можно пропиариться там в Фейсбуке где-то или еще что-то, а можно приехать вот сюда и рассказать увиденное своими глазами. Потому что обычно, как говорят, ну вот прошел сюжет, ну телевидение, ну мало ли что они там, естественно, пропаганда какая-то или еще что-то. Другое дело, когда приезжает вот простой человек, он своими глазами, пускай даже турист, да, он приехал, посмотрел, в своем блоге он где-то написал свои впечатления. Вот. А насколько вот я знаю, многие туристы даже не приезжают, не пишут, они реально пишут то, что видят. Они видят мирную жизнь, созидание они видят, они видят красивых детей, они видят школы шикарные, вот, отстроенные.
Вот. Так как люди относятся друг к другу, вот это гостеприимство, то, что можно ночами спокойно ходить по улицам там, и не бояться, что тебя там ограбят или еще что-нибудь с тобой сделают. Вот это, сейчас вот Арцах – это вот самая мирная страна, просто вот самая некриминальная страна в этом плане. Вот. Так что я не считаю, что это наивно. Просто надо делать, надо работать. Ist du gerne check mit dazu Therapeut Arzach? Я бы с удовольствием, есть проблемы, так скажем, и рабочего характера, и какие-то личные вещи, вот, которые это сдерживают. Но, как я своей супруге сказал, говорю, я на пенсию выйду, я сюда приеду. А пока он будет послом. А так мне ничто не мешает посещать Карабах, как бы ни говорили ваши соседи, как бы они в мой адрес не злились, сколько бы раз они в черные списки меня не включали, меня это абсолютно не беспокоит. Я свободный человек, я говорю то, что думаю, я езжу туда, куда я хочу ехать. А сейчас вот я хочу ехать сюда. Я все свои отпуска провожу здесь. Мне здесь хорошо. И все. Երեխաների մասին եմ ուզում խոսել, այ հատուկ այդ մրցույթներ են կազմակերպվում, այ դրա մասին ավելի մանրամասն ու ինչ եք ակնկալում նման մրցույթներից, ինչ են տալիս դրանք ընդհանրապես մեզ եւ ձեզ. Когда я говорю дети, я подразумеваю мир, созидание, творчество. И вот в этом плане очень примечательно, что Виктор в сотрудничестве с Министерством образования периодически вот проявляет такие инициативы. И в частности с главным специалистом русского языка Рубеном Александровичем Осиповым они достаточно эффективно осуществляют вот свои проекты. Конечно, чем шире мы будем вовлекать детей, тем более вот в условиях нынешней блокады, когда вот статус непризнанности мешает интегрироваться в такие вот международные процессы, чем разнообразнее будут вот темы этих мероприятий, тем наши дети прямо или косвенно будут вот интегрироваться в эти процессы. То есть вот по принципу гора не идет к Магомету, Магомед идет к горе. Фактически Виктор служит как бы своеобразным послом нашим и как бы послом вот международного сообщества у нас. И в этом плане я бы хотел вот выделить последний вот конкурс сочинений, когда дети писали о мире. И вот это своеобразная площадка, своеобразная возможность выразить свой творческий потенциал. И все это он опубликовал у себя на сайте. То есть иностранные дети тоже получили возможность ознакомиться с потенциалом наших детей, с их представлениями о мире, о будущем. То есть это очень важное дело. Наши дети должны, не должны чувствовать себя одинокими. И вот наш Виктор Коноплёв старается в этом плане. Որպես ինչպես Աշոտն է ասում, մեր դեսպան դուք ակտիվ տեղեկատվական պայքար եք տանում. Я бы не назвал это информационной войной. Это, скорее всего, информационный посыл миру, так скажем. Вот, поскольку круг общения у меня достаточно большой, помимо того, что я реализую какие-то проекты и осуществляю публикации как на своем портале, так и на других сайтах, есть перепечатки и в США, и в Европе. Это переводится все, я знаю, мне просто люди об этом говорят и просят, чтобы давали информацию, вот, какую-то из Карабаха. Потому что одно дело, вот я уже говорил, одно дело телевизионные какие-то сводки, да, а другое дело реальная жизнь, которая здесь происходит. И многих людей интересует именно это. Именно то, что происходит здесь, какая система образования, там, как люди живут там. Некоторые вот говорят, вот там разруха, вот я им показываю, вот смотрите, какая разруха, какие дома отстроили новые, красивые дома. Вот посмотрите на этих красивых детей, это не специально для съемок их одевали, вот, а вот мы их на улице там встретили и сфотографировали. Вот.
Многие вот удивляются, я рассказываю, сначала для меня это было удивительно, а потом для всех, когда утром идешь по городу, и на каждом перекрестке, где школа, стоят милиционеры, да, вот, на пешеходном переходе. Это нигде нет, в России вот такого нет, допустим, в других странах тоже, не знаю, может быть, где-то и есть, но я, никто такого не говорил, это тоже удивительно. И вот это вот вроде бы маленькое, да, вот политики они решают глобальные вопросы какие-то, а глобальные вопросы начинаются вот с маленьких мелочей вот этих, с быта, с отношений. И вот эта информация, когда она уходит в мир, она создает имидж страны. И это не война, это наоборот, это информационный мир. Իսկուսը մեր երեխաների միջոցով մենք կարողանանք աշխարհին հասկանալ, թե ինչ է ուզում Արցախցին. Я думаю, что вот 100%, что сейчас это произойдет, это естественно нет. Но если постепенно, если дети будут общаться, не только вот через сочинение они узнают. Вот, допустим, мы с Ашотом познакомились именно таким образом. Когда мне прислали его рассказы, я прочитал, я заинтересовался этим человеком и подумал, я очень хочу с ним познакомиться. Вот, и после этого возникла дружба, и после этого я и здесь впервые оказался. Вот. И также и здесь кто-то прочитает вот это стихотворение, допустим, или же сочинение, которое мы вот в книжке опубликовали «Арцах, я люблю тебя». И тоже захочется с какой-нибудь девочкой или мальчиком, которые написали, подружиться, познакомиться. И так вот будут такие связи разворачиваться, как наши, допустим. У нас вот тоже наши дети вот встретились, была символичная встреча в Москве на Красной площади у нас происходила. Вот, как в той песне, помните, да, «Друга я никогда не забуду, если с ним подружился в Москве». И вот так и должно быть. Должны дети общаться с любыми детьми любой страны. Вот. Потому что дети – это самые искренние существа, в которых можно вложить все, что угодно. Если мы вот смотрим в Ютубе ролики, где азербайджанской школе там, детей вот, как «Карабах без Индым», вот, и все они там как зомби начинают повторять, что может вырасти из таких детей? Только вот Сафаровы смогут и вырасти. Вот. А когда я им ролик преподношу и показываю, вот смотрите, карабахские дети, они говорят, мы хотим мира. Ուզում առանձին խոսենք ստեղծագործությունների մասին, ընդհանրապես պատերազմի, այս օրերին, եթե ինչ-որ բաներ են ծնվում, և Վիկտորն եմ ուզում հարցստամ, մարդը, երբ որ սիրահարված է, թերություններ չի տեսնում, մեր մոտ թերությունները ինչ թերություններ է տեսնում, երբ որ գալիս է? Недостатки, я, конечно, поначалу, естественно, для меня это ну, какие-то откровенные были моменты, потому что есть определенные нюансы и в характере, и в бытии, вот, и в традициях. Ну, когда начинаешь в это проникаться, многие люди вот раз съездили, они вот отмечают вот, вроде какие-то там недостатки, там, допустим, гордость, там, правда, матка в глаза. А для меня, вот, например, вот, то, что вот, люди здесь говорят правду и то, что думают, для меня это не недостаток, это наоборот, это очень хорошо. Вот, и в принципе, я всегда и в Армении, они на меня иногда обижаются за это. Я говорю, мне карабахские армяне ближе, потому что я всегда могу положиться, я знаю, что вот договорился с человеком, все, эта встреча там состоится. Вот, и все будет так, как он сказал, карабахское слово есть карабахское слово. И а какие-то мелкие недостатки, ну зачем на них обращать внимание? Я стараюсь обращать все-таки на что-то хорошее. А я смею говорить, если хоть мы тандануты, мусанеры лормен. И скапеса это песня, если тандануты лорен, норинск селю стехцвель, стехцагортуцюнере. Дук лав патмаскнеру нек патеразми масин, если мендранг стехцвель, артем патеразм навартвац. Начну с того, что сегодня, как и Виктор, мне тоже приходится работать в оперативном режиме, то есть непосредственно реагировать на события, которые происходят. И они как бы вот воплощаются в статьи такого плана репортажей, аналитического плана. То есть на данный момент мы стараемся пока идти в ногу с событиями. Я бы хотел отметить, что вот четырехлетняя война наша, и вот
это четырехдневная по своей насыщенности, скажем так, событиями, вот всеми этими элементами войны, элементами героизма, они по своей, скажем так, может быть, концентрированности, вот эти четыре дня практически не уступают вот той четырехлетней, то есть тем предостаточно для того, чтобы вот родились новые рассказы. В 92-м году, окончив Ереванский государственный университет, я фактически уже прибыл сюда в качестве собственного корреспондента газеты «Голос Армении». И сразу же вот подключился вот в процессы освещения событий. Была масса статей, репортажей, очерков, которые как бы послужили основой для дальнейших рассказов. То есть первоначально вот они писались как маленькие очерки, заметки, и уже с годами, переосмысливая их, вот как бы стал писать вот эти рассказы. Для того, чтобы написать полноценный рассказ, я считаю, что необходимо время. То есть надо где-то вот переосмыслить все это и написать. Хотя с 92 года у меня вот практически вот эти маленькие рассказы создавались и печатались в различных изданиях. Естественно, вот эта четырехдневная война будет переосмыслена. Много сейчас новых настоящих героев у нас. И недавно вот президент как раз наш наградил ребят. У нас появился новый герой Арцаха. Здесь их подвиг должен как можно шире и глубже вот освещаться. У нас очень напряженный такой график все эти дни. Вот с утра до поздней ночи мы на съемках, на интервью делаем, и потом монтируем эти сюжеты. Поэтому сейчас не до творчества личного. Вот. Ну, все впереди. Это тоже творчество, это тоже другой вид творчества. И мне это интересно, и когда идет вот это вот развитие, неважно, как я говорю, выражать свои мысли там, в стихах, в прозе там, или же с помощью видеосюжета какого-то. Главное, чтобы вот этот творческий дух, он не прекращался, чтобы творческий полет он был высокий, вот, и делал высокие дела, совершал поступки благие, прежде всего, на благо мира. Ուզում եմ նաև հետագա ձեր անելիքների նախագծերի մասին խոսենք եւ մոտակայում ինչ եք նախատեսում անել միասին կամ առանձինը։ Будем продолжать дружить. Это стратегический наш план. Будем сотрудничать. Мы, наверное, в курсе, вместе создавали вот страничку Карабаха в проекте Виктора Коноплёва. Это был наш почин, скажем так, вот. Первая, так сказать, более такая, более или менее комплексная информация о Карабахе, наверное, в российском сегменте, да, вот. Да. И, естественно, исходя вот из оперативной ситуации, мы будем тоже вот готовить материалы, обсуждать какие-то проекты. То есть будем стараться максимально быть полезными вот Карабаху и, почему бы нет, России. Кхантрей Патмейк, Москвай, Арцахьян Чакат, Нахагати Масин. В свое время его мне предложила Седа Вермишева реализовать, и мне он показался очень интересным. Он представляет из себя собрание, так скажем, в одном месте всех материалов конца 80-х, начала 90-х годах, все публикации, которые мы сможем найти, это статьи, там, интервью, видеосюжеты какие-то. Все это публикуется сейчас на сайте «Наша среда». Посмотрим, если этот проект будет более широкий, то, возможно, это будет индивидуальный уже какой-то сайт по возможности. Это как раз статьи и видеосюжеты русской интеллигенции, российской интеллигенции, о их позиции в той войне. Тогда русская интеллигенция, она заняла позицию очень продуктивную, очень нужную для, и для России, и для Карабаха. Многие известные люди
буквально каждый день писали какие-то статьи, и правозащитные организации в том числе бывали здесь и публиковали свои отчеты. И та же Инесса Буркова, Кирилл Алексеевский, другие люди вот, приезжали сюда, и потом мир слышал правду из уст непосредственно их, людей, которые были независимы и в своих суждениях, и отмечали как их хорошие, так и отрицательные стороны тех событий. Вот. Это очень интересно в том плане, что время проходит, многое вроде как забывается, и та же азербайджанская пропаганда, она с ног на голову уже все поставила, уже переписала эту историю, а здесь это уже документ, это документ людей. Не политиков, не историков, а документы обычных людей, то, что они своими глазами видели. Вот. Этот проект будет развиваться, и я думаю, сейчас он наверняка дополнится и сегодняшним днем. Вот. Мне бы этого тоже очень хотелось. Хотелось, чтобы больше таких людей появилось и в России. Пока, вот, к сожалению, так скажем, в Москве я, во всяком случае, не наблюдаю людей уровня там, Аскотского, там, Буркова, Алексеевского. Вот, надеюсь, они появятся все-таки, эти люди, и мы продолжим дальше. Этот Карабахский фронт Москвы, он не закончится. Закончится только тогда, когда закончится война и когда Карабах будет признан. Следующий проект, это вот, который родился буквально недавно, это видеоканал портала «Наша среда». Помогли мне в этом как раз ребята из Карабаха. Вот, замечательные молодые люди, Давид Иванян, Левон Саакян. К сожалению, вот столько лжи, негативной, скажем так, информации тоже распространяется по интернету. Это вводит, конечно, многих в заблуждение и мешает им правильно сориентироваться. Ну, чтобы это произошло, я считаю, люди должны приезжать сюда и своими глазами видеть все. Да. Вот, потому что выжидать можно бесконечно выжидать. Да. И чего выжидать? Когда Америка там или Россия скажут, что все, хватит, и вот приедьте сюда, посмотрите. Вот, и скажите всему миру, что здесь происходит. И тогда и Америка, и Россия скажут, хватит. Ну, вот были в последнее время соцопросы в России по Карабаху. Да, и вот судя по результатам, многие понимают вот, объективную ситуацию здесь. И большинство опрошенных как бы высказались за независимый статус Карабаха. Понимают вот, справедливость нашего движения, наших целей. Так что я считаю, что если вот пока нет такой активности публичной, это еще не означает, что нет на самом деле вот поддержки, да, вот, и понимания наших. Тихо поддерживают. Тихо, но молча. Не все, конечно. Вот в этом плане я бы еще раз хотел отметить нашего Виктора Коноплева, который с первых же дней, быть может, даже гораздо активнее, чем многие наши армяне в той же России, стал вот в поддержку в очередной раз наших арцахцев. Համացանցում ձեզ կարելի է գտնել Արամ Կանեպյան անունով. Որքանով եք դուք Արամ եւ որքանով եք դուք Վիկտոր եւ ով է գտել այդ անունը? Ну, имя придумали мне в одной из соцсетей. Была группа такая, мы за признание геноцида армян, меня пригласили в нее, потом сделали модератором, и я в нее пригласил, ну, где-то порядка 15 тысяч человек в эту группу. После этого люди задумались, что пора давать армянское имя. Сначала, ну, как бы это в шутку все, естественно, было. Вот, и, ну, и в результате остановились на выборе Арам. С фамилией было сложнее намного. Вот, как-то Арам Коноплев не звучало. Вот, и был такой интересный момент, был в гостях у своих друзей, и мой друг жене говорит, вот представляешь, вот уже у Виктора имя есть, а фамилии еще нет. Он говорит, а что вы думаете? Говорит, Коноплев, Конопля, Конопля, Конеп, значит Конопян. Вот так и получилось, Арам Конопян. Вот, ну, сейчас вот... Кто-то меня до сих пор Арамом называет, кто-то Виктором. Все по-разному. Вот,
Для меня это, эти имена равноценны, и в частности даже вот мой личный блог, он так и идет, Арам Канапян, хроники Виктора Коноплева называется. Ուրեմն դուք իսկապես հայ ազգի ռուսորդին եք. Ну, если вы так говорите. Верчи համար կուզենայի մի բան ասեք, ձեր տեսլականը մեր ապագայի հանդեպ. Будущее я вижу только светлым, счастливым и признанным, естественно. Вот, в принципе, вы его уже 20, больше 20 лет создаете, это будущее, и очень успешно, я считаю, создаете. Вот здесь есть многое такого, чего нет в других странах. Вот, такой, допустим, свободы духа. Вот, ну, раз, два, три, обчелся, так вот, посмотрим окружение, даже ваше, разве в том же Азербайджане могут вот так вот сидеть вот и рассуждать. Вот люди настолько, вот я общаюсь с некоторыми представителями, ну, зомби-зомби просто-напросто. Вот, и вот надо именно в этом плане, в этом ключе, в рамках свободы, свободной жизни, свободной волеизъявления, свободы совести, прежде всего, заботе о своем народе, не о собственных карманах, а о тех людях, которые нуждаются в этом, развивать, строить это будущее. И я вижу его так, что оно обязательно будет. Здесь очень много, много молодежи, которые вот готовы сейчас уже стать и у руля там и власти, и где угодно. И я думаю, что они способны реализовывать и себя, и реализовывать вот будущее этой страны. Вот, и я этого очень хочу, я надеюсь и хочу, чтобы здесь жили только счастливые люди, чтобы в рейтингах счастливых стран эта страна стояла на первом месте. Ну вот последние эти апрельские события показали, что войной вопрос не решить. И вот тот героизм наших ребят на передовой еще раз должен подсказать нашим оппонентам, что ли, противникам, что говорить силой с арцахцами невозможно. Нас не напугать, нас не переубедить вот, в верности нашего выбора. Мы, как говорится, просто обречены на победу. Мы обречены верить в светлое будущее. Это наша земля. Здесь жили наши деды, прадеды. Здесь будут жить наши внуки, правнуки. Господь хранит Арцах с его народом, как я писал в своем стихотворении. Вот, и действительно, эта земля благословенная, если вот маленький, да, народ и уже первую войну вышел победителем, вторую вот четырехдневную войну вышел победителем. Вот, и я не стесняюсь это говорить. Значит, Господь благословил эту землю. Значит, это земля этих людей, вот, и она всегда должна оставаться землей армянской, вот, а не чьей-то еще. Շնորհակալություն ձեզ մեր հրավերն ընդունելու համար. Ինչպես ասում են, ընկերը նեղորով է ճանաչվում. Մեր ընկերների ցուցակն այս օրերին ավելի հստակեցվեց. Շնորհակալություն մեր ընկերներին, խաղաղություն Արցախ աշխարհին.